Я приветствую всех любителей английского языка на своем канале «Иностранные языки 3D». В сегодняшнем уроке мы разберем дежурную шутку сериала «Теория большого взрыва», когда Шелдон Купер стучится в дверь к Пенни. Дежурная шутка – a running gag. Ритуал, которому следует Шелдон, всегда неизменен. А вот ответы Пенни бывают достаточно креативны. Penny. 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 What's up, Buttercup? What's up, Buttercup? Ну что такое, дорогуша? Или ну что случилось, милый? Что стряслось, красавчик? A buttercup – это вообще лютик, цветок. Но это слово может употребляться в качестве нежного прозвища для любимого человека или просто ласкового обращения. An endearing nickname. Penny. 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 What's the word, hummingbird? Это уже вторая рифма, которую выдумывает Пенни. Итак, what's the word – это сокращение от what's the good word, равносильное what's up, что хорошего, что нового. Hummingbird пишется как слитно, так и через дефис. Это колибри. Название птицы здесь исключительно ради рифмы. Если при переводе мы хотим сохранить образ птицы, мы можем сказать, какие новости сорока на хвосте принесла. Penny. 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 What's the gist, physicist? What's the gist, physicist? Ну, в чем дело, физик? A physicist – физик, которым и является Шелдон. What's the gist? И в чем суть? To get the gist – ухватить суть, уловить идею. I didn't understand every word. Я не понял каждое слово, but I got the gist. Но суть уловил. И если вас всегда интересовало, почему Шелдон стучится трижды и что стоит за таким ритуалом, то в 10-м сезоне этого сериала сценаристы выдали нам вот такую душераздирающую историю. I was 13 years old and on spring break from college. Not relating. Go on. I came home early because they ran out of math to teach me. Oh, now I'm with you. All right. I was 13 years old, мне было 13, and on spring break from college, и у меня начались весенние каникулы. Поскольку он делает долгую паузу, ожидая какой-то реакции от Пенни, а она не понимает, чего от нее ждут, I'm really confused about how to react to this story. Я действительно не понимаю, как я должна реагировать на эту ситуацию. Пенни плохо училась в школе и не понимает, что значит, весенние каникулы, что? И она отвечает, not relating. Мне это не знакомо, не могу представить себя на твоем месте. Go on, но ты продолжай. I came home early, я вернулся домой раньше, because they ran out of math to teach me, потому что у них закончились задачки по математике для меня. Oh, now I'm with you. Теперь все сходится. Это тот Шелдон, которого я знаю. Или, наконец-то я уловила твою мысль. All right, хорошо. Spring break from college – весенние каникулы в колледже. Итак, если мы активно слушаем нашего собеседника, поддакиваем, реагируем на каждую его фразу, мы можем употреблять то, что говорит Пенни. I can relate. Понимаю, знакомо, у меня было что-то похожее. Или I can't relate. Или сокращенный вариант, который говорит Пенни, not relating. Мне это не знакомо, не могу представить себя на твоем месте. И третий вариант, когда мы наконец-то уловили чью-то мысль, мы говорим now I'm with you или now I'm with you. Более четко произносим you, а не сокращенный разговорный вариант. Наконец-то уловила твою мысль. Теперь все сходится. My mother was at Bible study. I walked in the house expecting to find it empty, and I heard a sound coming from my parents' bedroom. When I opened the door, I saw my father having relations with another woman. My mother was at Bible study. Моя мама была на занятиях по изучению Библии. I walked in the house. Я вошел в дом, expecting to find it empty, дословно ожидая найти его пустым, то есть полагая, что дома никого нет. And I heard a sound, и я услышал звук, coming from my parents' bedroom, из спальни моих родителей. When I opened the door, когда я открыл дверь, I saw my father, я увидел отца, having relations with another woman, занимающегося сексом с другой женщиной. Здесь relations имеется в виду sex relations. I walked in the house expecting to find it empty. Я вошел в дом, полагая, что дома никого нет. To walk right in. Сразу же войти внутрь. He went up to the door. Он подошел к двери, opened it, открыл ее and walked right in. И сразу же вошел внутрь. Цитата отца Шелдона «Kids need boundaries». Детям нужны границы. Oh, that's awful. I know. It's also why I never open a door without knocking 3 times.
I mean, the first one's traditional, but 2 and 3 are for people to get their pants on. Oh, that's awful. О, это ужасно. I know, я знаю. It's also why I never open a door. Это также та причина, по которой я никогда не открываю дверь without knocking 3 times, не постучав трижды. I mean, я хочу сказать, the first one's traditional, первый стук традиционный, but 2 and 3, но стук 2 и 3 are for people to get their pants on. Это для людей, чтобы они успели одеть штаны. И поскольку обучение лучше всего проходит на веселых или абсурдных примерах, разберем фразу Винни-Пуха Life's too short for pants. Жизнь слишком коротка, чтобы носить штаны. Итак, фразы, начинающиеся «жизнь слишком коротка», строятся по двум формулам. Life's too short for, и дальше идет существительное. Например, Life's too short for bad coffee. Жизнь слишком коротка, чтобы пить плохой кофе. Или Life's too short to, и дальше идет глагол. Пример Life's too short to worry about what other people think. Жизнь слишком коротка, чтобы переживать о том, что думают другие. Кстати, пишите в комментариях, насколько убедительно показалась вам версия сценаристов, почему Шелдон стучит трижды. Ну а мы идем дальше к тому отрывку сериала, когда уже Пенни стучит в дверь Шелдона. Sheldon? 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 I bet that started off as a joke, but by the third one you realized there was something strangely enjoyable about it. Шелдон! Тук-тук-тук, Шелдон! I bet that started off as a joke. Бьюсь об заклад, все начиналось как шутка. But by the third one, но повторив это трижды, you realized, ты осознала, there was something strangely enjoyable about it, что, как ни странно, в этом было что-то приятное. That started off as a joke. Все начиналось как шутка, but then it got serious. Но потом все стало серьезно. Можно сказать по-другому, используя другой предлог. That started out as a joke. What started out as a joke, то, что начиналось как шутка, turned out to be a disaster, переросло в катастрофу. Yeah, I kind of want to do it again. I don't recommend it. You'll be doing it the rest of your life. Yeah, I kinda wanna do it again. Да, я, пожалуй, хочу снова так сделать. Если мы передаем на письме разговорную речь, I kinda wanna do it again. А полностью I kind of want to do it again. Kind of, пожалуй, как будто. Don't feel bad, Penny. Не переживай, Penny. It's a classic rookie mistake. Это классическая ошибка новичка. I don't recommend it. Не советую. Шелдон использует изъявительное наклонение, чтобы выразить прямой категоричный совет. I do not recommend this strategy. Я не рекомендую использовать эту стратегию. Более мягкая рекомендация при помощи сослагательного наклонения. I wouldn't recommend it. Я бы вам не советовал. Or you'll be doing it, иначе ты будешь так делать снова и снова, for the rest of your life, до конца жизни. You'll be doing it, future continuous, будущее продолженное время, именно для того, чтобы передать этот момент, что снова и снова ты будешь это делать. Пример с Джеком Воробьем. Did everyone see that? Все это видели? Because I will not be doing it again. Потому что второй раз я этого проделывать не собираюсь. Разница. I won't do it again. Я больше этого не сделаю. I won't be doing it again. Больше я этим заниматься не буду. Повторение не предвидится, второго раза не будет. И под конец нашего урока посмотрим последнюю забавную импровизацию Пенни на стук Шелдона. Penny? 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 Зная, что Шелдон ни за что не отступит от своего ритуального тук-тук-тук Пенни, и что он непременно сделает так трижды, за время его тук-тук-тук Пенни произносит «Who do we love?» Так кого мы любим? И тут ему время произносить Пенни, и он не может остановиться и делает так трижды. Фактически она его дрессирует, как Павлов свою собаку. И здесь есть еще интонация общения родителей со своими детьми. Who do we love? Так кого мы любим? Именно мы любим, а не ты любишь. We love Batman. Мы любим Бэтмена. А на этом наш урок подошел к концу. Ссылку на плейлист уроков по сериалу «Теория большого взрыва» я оставлю также в описании под этим видео. Если вам понравилось, ставьте лайк и подписывайтесь на канал, чтобы не пропускать новые уроки. До новых встреч!